Я люблю игру за чистые улицы. И за людей. Добрых. Я люблю игру, потому что здесь красиво, природа прям вообще класс. Еще тут люди общительные. Я люблю Югру за ее природу, за ее леса, болота. Я люблю Югру за спокойствие. Здесь всегда тихо и спокойно. В мегаполисах намного шумнее и много преступности и прочего. А в Югре спокойно и тихо. Я люблю Югру за то, что это очень мирная, так скажем, маленькая страна. За то, что здесь комфортно моим детям. За то, что здесь всегда прекрасная погода, то бишь не жарко. Это очень хорошо, это радует. Люблю ее за спортивное развитие, то есть все для людей, все для детей в первую очередь. Я люблю игру за то, что она красивая, у нее очень хорошая природа, очень много достопримечательностей. Я люблю непосредственно игру за имеющиеся спортивные комплексы, благодаря которым наши спортивные достижения увеличиваются, в том числе биатлонный центр, в том числе теннисный. Я люблю игру за возможность стороннего развития наших детей, за низкую криминогенную обстановку в целом по округу и за ощущение себя в безопасности. Я люблю игру за людей, которые ее населяют, за тех людей, которые здесь живут, творят, и они есть украшение этого округа.